подходит к концу, к завершению. Вика, это видео плод, так скажем, твоей работы. Вот наша замечательная кухня, наши красивейшие обои, на которые мы будем любоваться. Радует глаз. Вот детская наша. Тоже радует глаз. Вот прихожая. Тебе нужно непременно приехать, сделать фотографии. Мы скоро вот сюда раковину заказали в знак ответе, который ты нам посоветовала. Вот наша прекрасная спальня с этими прекрасными обоями, которые очень любит Артур эту комнату. Утепленный балкон. Вот у всех еще пока не утепленный, у нас уже все, низ утеплен полностью. Убрали эти решетки отсюда, зеркала поставили на бок.